Всем привет. По бензокосе еще хотел сказать, из-за чего может не заводиться бензокоса. Проверял у нее все. Искра не идет. Искра идет. Бензин подается. Фильтр новый в баке поменял. Я увидел людей на видео, то что может быть глушитель забит. Снял глушитель, и действительно был забит глушитель. Почистили его проволокой, на место поставили. Ну и без него он тоже заводился нормально, стал сразу заводиться. Пока глушитель был не почищен, то как только его одевал назад, она тут же глохла. Потом прочистили и стало работать нормально. Чтобы его снять, тут, конечно, пришлось разобрать, поснимать все кожухи. Потом снимается глушитель. Может, кому будет полезно, потому что все было исправно. Свечки разные ставил и все. Ну да, не заводилось. Отвода газов не было. Кому понравилось, подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока.